И вы спросите меня: слышь, Толя, а почему ты мокрый? Ну, а какой украинец не любит по ночам купаться в океане, въехав безвизово, в это самое... Сегодня Украину посещал премьер-министр Канады, старина Джастин, ну как старина, наоборот, молодой человек, и я не могу не осветить это событие. Мне очень понравилось, как его встречали украинские чиновники высшего звена. Начнем, пожалуй, это порубій. І від вас особисто. Я вам скажу, ми з таким захопленням дивилися ваш відеоролик, де ви в вишиванці виконували українську пісню в канадському парламенті. Це настільки для нас всіх було важливим і знаковим, що це стало таким візуальним символом нашої дружби і нашого порозуміння. Они просто с таким воодушевлением смотрели, как он в вышиванке пел украинскую песню в канадском парламенте. И это было так важно. И сидит рядом вот эта вот барышня, кивает башкой постоянно. Там чуть дальше посол, уже морда не вмещается в экран. Это Андрюша Шевченко, экс-журналист, теперь посол Украины в Канаде. Все поддакивают и улыбаются, и заглядывают в глаза. Вот здесь вот как раз сообщалось об этом. Канадские министры в вышиванках спели. И на фото он есть. Да, действительно, но видео имеется только одно, и на этом видео он отсутствует, хотя написано вот МП, что значит премьер-министр, но найди его здесь, друг. Нашли Джастина? Я не нашел. Кстати, советую, рекомендую зайти на YouTube канал, где залито первоначально это видео. И там интересные комментарии от украинцев в стиле, что издеваетесь, да? Вы-то уже живете там нормально, поддерживаете издалека. Ну и в таком стиле, там даже маты есть. Ой, что ты. Ну а теперь дальше. Лучший спикер всех времен и народов говорит о том, что сейчас будет 125-летие с момента прибытия первых украинцев в Канаду. И это надо бы отметить. И я вам обещаю, говорит, что очень большая делегация приедет. Обратите внимание на барышню рядом. І я вас переконую, що на ці святкування Україна буде представлена великою і потужною делегацією. Над тим працює і наш посол Андрій Шевченко. Украина будет представлена большой делегацией. В Украине скоро жрать будет нечего пенсионерам и бюджетникам, но большая делегация в Канаду попраздновать, конечно же, полетит. И рядом чувачок говорит барышне, он не мог в другое время сказать, по всей видимости говорит, ну что, ты летишь, а она лечу, он там подмигивает ей, в общем, классно. Пир прям во время пира. І над тим працюємо ми всі, щоб також продемонструвати свою відданість нашій дружбі. В общем, все полетят в Канаду, наканадятся там. Ну, летят не навсегда, все равно вы там не грустите, украинцы, вернутся. Ну, а теперь Петр Алексеевич Порошенко. Это заслуживает отдельного внимания. Ми завжди відчуваємо, що Канада завжди поруч з нами. Он явно хотел сказать, что мы всегда чувствуем, что Крым всегда рядом с нами. Ми завжди відчуваємо, що Канада завжди поруч з нами, пліч-опліч. І в питаннях реформування країни. Ну, понеслась, как говорится, об украинцах, заселивших Канаду. Але коріння справжнього братерства між нашими народами сягає кінця 19 століття, коли сотні тисяч, якщо не мільйони українців сьогодні... Что? Конца 19 века, когда сотни тысяч, если не миллионы украинцев. Что хочет сказать Петр Алексеевич? Наверное, то, что в конце 19 века сотни тысяч, если не миллионы украинцев переехали в Канаду. Но ведь сегодня только 1 200 000 украинцев. Как это миллионы могли переехать? Остальные что, умерли? Более того, сейчас 1 200 000, это с учетом 900 с чем-то тысяч, которые, ну, по происхождению, там, украинцы, в общем, бабушка, знаете, там, дедушка. Тоді, в 19-му році. Сегодня, ну, тогда, в 19-м году. В каком 19-м году, Петр Алексеевич? Ты же сказал, в 19 веке. Кінця 19 століття. Тоді, в 19-му році, виїхали
до Канади і сьогодні допомагають будувати вільну демократичну державу. Но я же говорил, что он имел в виду все-таки конец 19 века. И вот тогда вот выехали сотни тысяч, если не миллионы украинцев. На самом деле выехало, ну я подскажу Петру Алексеевичу, 2 семьи с Западной Украины, а они потом начали уже приглашать. Но о сотнях тысячах, ну, не шла тогда речь. Да ладно, в принципе, давай переходим к сотрудничеству. Что там по сотрудничеству? Выпросил денег? Політична, економічна і гуманітарна допомога з боку Канади були особливо важливими и особливо помітними. Да-да, были особо важны. Вот сегодня опять Канада даст денег, но она уже давала денег, вот $2,5 миллиона давала. А вот Шевченко, наш упомянутый мною посол, рассказывает. Первая тренировка наших военных, вторая связана с поставками одежды. Так, а вот третья это спутниковые снимки, которые мы до недавнего времени получали для наших военных. К сожалению, Канада недавно приняла решение прекратить предоставлять такие снимки по соображениям бюджетного характера. Но мы надеемся, что сможем найти другие инструменты сотрудничества. Дорого стало снимки предоставлять. Но вот зато Украина ищет самолеты с гумпомощью из Канады. Старая тема. Дело в том, что Тука, волонтер, заявил, что разворовали половину, ну если не половину, то значительную часть помощи из Канады. А вообще, ребята, давайте, помогайте. Мы всегда рады принять помощь. Ну, они всегда рады, скажем. Вот Канада выделит больше 30 миллионов на развитие демократических институтов. Развили. Канада выделит Украине 52 миллиона на развитие сельского хозяйства. Развили. Канада даст Украине 13 миллионов на развитие малого и среднего бизнеса. Так развили же, правильно, особенно в Киеве, на Святошино. Предприниматели шлют большой привет Канаде. Дальше Петр Алексеевич говорит фразу, над которой можно задуматься. Окремо єдиною країною, яка на вищому рівні проводила комісію Україна-НАТО, була Україна. А интересно, могла быть страной, которая проводила на высшем уровне комиссию Украина-НАТО, Грузия, к примеру? Єдиною країною, яка на вищому рівні проводила комісію Україна-НАТО, була Україна. Те, що і канадські представники брали участь в підготовці. А, он имеет в виду подготовка отважных украинских полицейских. И дальше такую фразу говорит, это вот, кстати, 11 число. Нових патрульних поліцейських і те, що Канада взяла участь в фінансуванні реформи української поліції, я думаю, що вона по праву може поділити той успіх, який сьогодні українська поліція демонструет. Да, может, конечно же, разделить, особенно с харьковскими полицейскими, их успех, потому что каждый день сбивать насмерть новых людей, это без сомнения успех. Теперь дальше, тайна Остина. І я дуже дякую вам, шановний пане прем'єр-міністр, в незмінній позиції щодо підтримки України. Мені відомо, Остін, що ваша програма насичена. Мне известно, кто он сказал. Мені відомо, Остін, що ваша програма насичена. Я, немножко знаю французский, и я точно знаю, что Джастин по-французски, так и звучит. Не Остин. Остін. До американського Остіна після зимівлі в Мексиці повертаються кажани. Остін. Остин Пауэрс. Привет, я Денис Остин. Чуть позже Порошенко, отдуплившись, называет человека уже Джастином. С паном Джастином, Остин, с паном Джастином. Как дипломатично можно сказать, я стою на коленях у ваших ног и лежу языком подошвы ваших ботинок. Наголошуємо, що канадські військові інструктори мають знаходитися в Україні до березня 2017 року. І приємно сьогодні оголосити, що я попросив пана прем'єр-міністра щодо продовження цієї місії. И приятно сегодня объявить о том, что я попросил премьер-министра продлить их срок пребывания в Украине. Приятно сообщить о том, что я попросил. Дякую прем'єр-міністрові Канади. Диаспора Украины, Канада. Порошенко решил совсем прогнуться для того, чтобы сделать очень-очень приятно Остину, он же Джастин, и начал говорить типа по-французски. А також українській громаді діаспори в Канаді за всю допомогу для незалежності і процвітання.
Ой, канадцу понравилось особо вот это вот. Для незалежності і прав. Я только одного не могу понять, а почему он 2 раза поклонился? 3 раза надо было поклониться. Ну, а Остин, он же Джастин, он такой с юмором, не очень такой пацан. Я отслеживал многие его выступления. Он пытается, видно, что пытается, но не очень. И вот он, видно по лицу, что он думает, как бы так, чтобы еще такое ответить мне вот на то, что Порошенко так прогнулся. И он придумывает. Дякуємо дуже. Чудово. Наступного разу буде відповідати на всі питання, які вам будуть ставитися французькою мовою. Уважение. Отлично, отлично. В следующий раз будете отвечать на все вопросы по-французски. Ну и еще, чтобы станцевали мне. Вот такой вот была встреча канадского премьер-министра в Украине. Знаете, люди с самоуважением мне всегда очень нравились. Ну, вроде бы как обсох. Все, пока.